Боже, Боже мой, вонмими, скуя оставил меси, далече от спасения моего словеса грехопадений моих. Боже мой, воззову во дни и не услышишь, и в ночи, и не в безумие мне. Ты же во святем живешь и хвалой Израилева, на тебя уповаша, отцы наши, уповаша и избавилась я, к тебе воззваша и спасошася, на тебя уповаша и не постыдешася, аз же есть червь, а не человек, поношение человеков и уничижение людей, всевидящие мя поругашемися, глаголаша устнами покиваша главою, упова на Господа да избавит его, да спасет его, яко хочет его, яко ты се исторги мя из чрева, упование мое отцу матери моей я, к тебе привержен есмь отложесен, от чрева матери моей я, Бог мой святый, да не отступишь и от мене, яко скорбь близ, яко несть помогай ми, обыдоши мя тельцы мнози, юнцы тучни одержаша мя, отверзоша на мя уста своя, яко лево схищая и рыкая, яко вода излияхся, и рассыпашася вся кости моя, бысть сердце мое, яко воск таяй посреди чрева моего, исше яко скудель крепость моя, и язык мой прильпи гортани моему, и в персть смерти свел мя иси, яко обы дошемя пси мнози, сон лукавых одержаша мя, ископаша руце мои нози мои, исчитоша вся кости моя, ти же смотриша и презреша мя, разделиша ризы моя себе, и о одежде моей меташа жребий, ты же, Господи, не удали помощь твою от мене, на заступление мое вонми, избави от оружия душу мою, и из руки песи единородную мою, спаси мя от уст львовых и от рог единорож смирение мое, повем имя Твое, братии моей, посреди церкви воспою тебя, боящиеся Господа восхвалите Его, все семя Иаковле прославите Его, да убоится же от Него все семя Израилево, яко не уничижи, ниже негодова молитвы нищего, ниже отврати лице свое от мене, и егда воззвах к Нему услыша мя, от Тебе похвала моя в церкви велица исповемся Тебе, молитва моя воздам пред боящимися Его. Едят убози и насытятся, и восхвалят Господа взыскающие Его. Жива будут сердца их век века, помянутся и обратятся ко Господу все концы земли, и поклонятся пред Ним вся отечествия язык, яко Господне есть царствие, и то и обладает языки, ядоша и поклонишася все тучние земли, пред Ним припадут все нисходящие в землю, и душа моя тому живет, и семя мое поработает ему, возвестит Господи верот грядущий, и возвестят правду Его людям, росшимся, я же сотвори Господь.